Но вот у вас же происходит такая вещь. Человек где-то, какой штат там возьмем? Я не знаю. Нью-Йорк где-нибудь там, да, или Вашингтон. 10 лет назад не заплатил за парковку, да, например, да. Потом он куда-то уехал и подумал, что все забылось, да. Приезжает он, например, там, ну я не знаю, где-то там. В Орегон, например, там, да, или в штат Вашингтон, например, да, или ниже мы берем там в Калифорнию или чуть правее там в Неваду. И ему говорят: "А да ты 10 лет назад за парковку не заплатил, мы тебя в аэропорту не пускаем". И он ничего не может делать. Так же у вас происходит. Ну, Потому да. что мне так рассказывали, что так у вас происходит. У вас не забывается, у вас система, как говорят, не прощающая. Почему у нас она прощающая? Это вибр. То есть американцы требуют это, и я думаю, что это большинство истории США. Било тако е. А, конечно, јас да стачам много преступников в Америки тоже, а, но имаше разница о том, што для американца закон е золото. То е, обични граждани на улица би сказал, што справи справливост е очень важна, или каждое преступление должен бит наказание е и американци, даже јас и види како работаат наши систем, наши жури, например, а не лубе посаде луѓе на долга. Тоа е, даже ја би сказал, мелки веши, е легко 5 7 сем лет ви турмија. А и за тоа американци веќе е тоа важна. и даже и конгресмен ја помни недавно давно полчил кој денги за своја кампања. А бил легално, тоа не било ништо страшно, но проблемот е тоа што они зел се документи, а формирал лиган легално се документи, кои тој било, Uh, два від тюрмі для а Ян Пане Павло, як може в нас закони або закон бути золотом, якщо 30 народних депутатів ви сказали під справами, а 47 ведуться кримінальні провадження? Так, то хто в нас тоді, вибачте, на слові пише це на золото. Таке в нас і золото. Я, я, якою ручкою написано таке, таке золото?